Самая глупая, да, ошибка, которая, наверное, может совершать вообще будущий человек, который хочет построить дом, это не обращать внимания на типовые проекты. У нас годы уже прошли, когда сколько мы строим домов вообще по России, и у нас появились отличные типовые проекты, в которые можно внести небольшие изменения и получить то, что вы хотите, тем самым сэкономить деньги на проектирование. Это 100% вообще. Да, а у нас все под себя, все какое-то индивидуальное, что-то так далее, так далее. Помните, супер индивидуальный дом точно влияет на ликвидность, да, и не в лучшую сторону, когда вы этот дом будете продавать. Это 100%.